Сянмеса Дуслар. Всем здравствуйте! Это канал Татарский вперед. Меня зовут Алсу, и здесь мы изучаем татарский язык. В сегодняшнем нашем видеоролике рассматриваем, чем корейский язык и корейская культура схожи с татарским языком и культурой татарского народа. Вообще, многие полагают, что корейский язык – это что-то такое очень изолированное. А вот татарский язык относится к типично тюркской языковой группе. Как бы то ни было, если мы копнем немного глубже, на тысячи лет назад, здесь мы начинаем видеть интересные совпадения. И это не просто какая-то случайность, а результат великого переселения народов и общей колыбели в горах Алтая. Сегодня разберем, чем татарин похож на корейца, рассмотрим, какие слова схожи, а также определим с точки зрения истории, что же происходило в те времена. Хотелось бы начать с момента, который лингвисты называют алтайской теорией. Исходя из данного мнения, существует огромная макрогруппа, макросемья языков. Представьте себе гигантское генеалогическое древо, и корень, центр всего этого, находится в Центральной Азии. И как раз-таки около 4-5 тысяч лет назад племена и начали расходиться. Часть из них двинулась в западную сторону, западную часть, и как раз-таки это предки современных татар, казахов, турок. А вот другая часть пошла на восток, к японским островам и к Корейскому полуострову. Все же, несмотря на то, что это было, общий генетический код в языке остался. Поэтому сейчас предлагаю сравнить непосредственно эти аспекты. Давайте начнем с того, что в татарском языке глагол у нас всегда стремится в конец. То есть мы скажем «я чай пью». И в корейском языке ситуация точно такая же. Они переведут это предложение также. Глагол всегда у них занимает крайнюю позицию. Во-вторых, это агглютинация. Это значит, что к корню слова мы можем добавлять очень много различных окончаний, и будут получаться разные слова. И корейский язык имеет такую же особенность, и там у них это работает точно таким же образом. Еще один интересный момент – отсутствие рода. Я отмечала это еще в видеоролике, где я сравнивала, чем татарский язык схож с японским языком. И здесь мы имеем то же самое. В корейском языке нету слова он, она или оно. Все выражается одним словом, и рода у них нет. Так же, как в татарском языке, мы говорим слово ул, и это значит она, оно или же он. А сейчас непосредственно слова, которые очень похожи в татарском и корейском языке. По-татарски слово «мама» звучит как «эни» или «она», а вот в корейском языке дети произносят слово «омма». Действительно, имеется общая созвучность. Слово в корейском языке «омма» такое же мягкое и нежное, как и в татарском языке слово «эни». Далее, в корейской культуре к старшим людям опять-таки принято обращаться с дополнительными словами. И для мужчины, который старше вас, корейцы применяют слово «оппа», «оппа». А вот в татарском языке мы используем слово «абый». Так как в языках Б и П являются у нас схожими буквами, мы можем предположить, что
слова «оппа» и «абый» имеют какое-то общее происхождение. Далее, в татарском языке поле, степь, равнина звучит как «дала». А вот в корейском языке они активно применяют слово «дölь». Сейчас я на экране также укажу, как это слово записывается на корейском языке. Таким образом, «дölь», «дала» имеют какую-то общую созвучность. Следующее. По-татарски имя, мое имя звучит как «исем», а вот они используют слово «ирым». «Исем», «ирым». Я думаю, слова как-то удивительно похожи. Далее, в татарском языке слово «я» – это «мин», а вот они используют слово «на». Еще раз повторюсь, что слова «мин» и «на» хоть, может быть, на слух и не очень похожи, но «м» и «н» звуки являются синонимичными, поэтому мы можем предположить, что чем-то все же они могут быть похожи. По-татарски деревня – это «ауыл», а вот в Корее люди используют слово «маыль». «Ауыл», «маыль». Таким образом, мы выражаем место, где живут люди, где жила ранее община. По-татарски слово «тянуть» или «перетягивание» – это «тартарга», «тарту», а вот в Корее они используют слово «дангида». «Тарту», «дангида», звуки «д» и «т» удивительно похожи друг на друга. И мой самый любимый момент заключается в слове «куб», что в татарском переводится как «много», а в Корее люди используют слово «гып», что означает преувеличение, умножение, то есть в несколько раз больше. Я думаю, вы уловили, что слова как-то удивительно похожи друг на друга. Если говорить о культуре, то здесь мы тоже видим совпадение. У татар всегда имел место быть праздник Наурuz. Это день, когда природа просыпается ото сна. А вот у корейцев начало Нового года по лунному календарю всегда знаменуется праздником Солаль. В этот день нужно навестить своих предков и получить их благословение. Сюда же я могу отнести, что татары посещают кладбища, вспоминают людей, которые жили до них ранее. А вот в корейской культуре есть такой обряд чеса. В этот день необходимо вспомнить людей, которые жили ранее, и поднести им какие-то угощения. И здесь мы схожесть культур можем отметить в том, что обе народности полагают, что ты не просто человек, который есть, а ты звено большой цепи поколений. Уважение к возрасту присутствует как в татарской, так и в корейской культуре. Всегда людям уделяется большое внимание и уважение, так же, как и использование слов «оппа», «нуна», как и в татарском языке мы говорим «абый» или «апа». Что касается генетики, ученые также находят интересные связи. В крови татар и корейцев присутствуют галлогруппы, характерные для древних народов Алтая. Поэтому можно полагать, что мы часть огромного пазла, который раньше был рассыпан по евразийскому континенту. Друзья, изучая корейский язык, татарин может обнаружить, что некоторые аспекты ему очень знакомы. А также кореец, приехав в Татарстан, удивится каким-то знакомым мотивам и мелодике языка. Друзья, что думаете вы? Напишите ваше мнение в комментариях. Также напоминаю, для всех тех, кто заинтересован в изучении татарского языка, к приобретению доступен мой видеокурс для начинающих, запись на индивидуальные или наши групповые уроки со мной, а также наш воскресный языковой клуб, в который вы можете присоединиться
и разговаривать по-татарски уже начиная с этого воскресенья. Вся информация в комментариях. Барызда уңышлар. Всем удачи!